Продолжаем с вами чтение Псалтири с переводом на русский язык. Мы остановились на первой кафизме, Псалом 6. В конец в песнях о Осьмем, Псалом Давида 6. В конец песнь о восьмом дне, Псалом Давида 6. Второй стих. Господи, да не яростью Твоею обличишь и мне, не же гневом Твоим накажешь и мне. Господи, не в ярости Твоей обличай меня, и не во гневе Твоем наказывай меня. Третье. Помилуй меня, Господи, яко немощен есмь, исцели меня, Господи, яко сметошися кости моя. Помилуй меня, Господи, ибо я немощен, исцели меня, Господи, ибо кости мои потрясены. Четвертое. И душа моя, смятеся зело, и ты, Господи, доколе. Четвертое. И душа моя сильно потрясена, ты же, Господи, доколе. Пятое. Обратись, Господи, избави душу мою, спаси меня ради милости Твоя. Пятое. Обратись, Господи, избавь душу мою, спаси меня ради милости Твоей. Шестое. Яко несть в смерти поминай Тебе, в аде же кто исповестся Тебе. Шестое. Ибо смерти нет памятования о Тебе. Во гробе кто будет славить Тебя? Седьмое. Утрудихся воздыханием моим, измою на всякую ночь ложе мое, слезами моими постелю мою омочу. Седьмое. Утомлен я воздыханиями моими, каждую ночь омываю ложе мое, слезами моими омочаю постель мою. Восьмое. Смятеся от ярости око мое, о ветшах во всех вразех моих. Восьмое. Иссохло от печали око мое, обветшало от всех врагов моих. Девятое. Уступите от меня все делающие беззаконие, яко услыши, Господь, глас плача моего. Девятое. Удалитесь от меня все делающие беззаконие, ибо услышал Господь голос плача моего. Десятое. Услыши, Господь, моление мое, Господь, молитву мою прият. Десятое. Услышал Господь моление мое, Господь примет молитву мою. Одиннадцатое. Да постыдятся и сметутся все врази мои, да возвратятся и устыдятся дело вскоре. Одиннадцатое. Да будут постыжены и жестоко поражены все враги мои, да возвратятся и постыдятся мгновенно. Слава! Слава! Первый Псалом Давиду Игоже «Воспет Господеви о славе всех Хусеевых, сына Именина». Псалом Давида, который он воспел Господу по поводу слов Хусея, сына Именина. Седьмое. Второй стих. Господи Боже мой, на Тебя уповах, спаси меня от всех гонящих меня, избави меня. Второе. Господи Боже мой, на Тебя я уповаю. Спаси меня от всех гонителей моих, избавь меня. Третий стих. Да никогда похитит яко леп душу мою, несущую, избавляющую, ниже спасающую. Третий.
да не исторнет он, подобно льву, души моей, терзая, когда нет избавляющего и спасающего. 4. Господи Боже мой, аще сотворих сие, аще есть неправда в руку моею. 4. Господи Боже мой, если я что сделал, если есть неправда в руках моих. 5. Аще воздах воздающими зла, да отпаду, убо от враг моих тощ. 5. Если я платил злом тому, кто был со мной в мире, я, который спасал даже того, кто без причины стал моим врагом. 6. Да поженет убо враг душу мою, и да постигнет и поперет в землю живот мой, и славу мою в перть вселит. 6. То пусть враг преследует душу мою и настигнет, пусть втопчет в землю жизнь мою, и славу мою повергнет в прах. 7. Воскресни, Господи, гневом Твоим, вознесися в концах враг Твоих, и восстани, Господи, Боже мой, повелением им же заповедал еси. 7. Восстань, Господи, в гневе Твоем, подвигнись против неистовства врагов моих, пробудись для меня на суд, который Ты заповедал. 8. И сон людей обыдет тебя, и о том на высоту обратися. 8. Сон людей станет вокруг тебя, над ним поднимись на высоту. 9. Господь судит людям, суди ми, Господи, по правде моей и по незлобе моей на мя. 9. Господь судит народы, суди мя, Господи, по правде моей и по непорочности моей во мне. 10. Да скончается злоба грешных, исправиши праведного. Испытай сердца и утробы, Боже, праведно. 10. Да прекратится злоба нечестивых, а праведника подкрепи, ибо Ты испытуешь сердца и утробы, праведный Боже. 11. Помощь моя от Бога спасающего правый сердцем. 11. Щит мой в Боге, спасающим правых сердцем. 12. Бог судитель праведный, и крепок, и долготерпелив, и не гнев наводяй на всяк день. 12. Бог судья праведный, крепкий и долготерпеливый, и Бог всякий день строго взыскивающий. 13. Аще не обратитеся, оружие свое очистит, лук свой напряже и уготово и. 13. Если кто не обращается, он изощряет свой меч, напрягает лук свой и направляет его. 14. И в нему готово сосуды смертные, стрелы своя, сгораемым содела. 14. Приготовляет для него сосуды смерти, стрелы свои делает палящими. 15. Все боли неправдою, зачат болезнь и роди беззаконие. 15. Нечестивый зачал неправду, был чреват злобу и родил себе ложь. 16. Ров изры ископаи и падет в яму юже содела. 16. Рыл ров и выкопал его, и упал
в яму, которую приготовил. 17. Обратится болезнь его на главу его, и наверх его неправда его снидет. 17. Злоба его обратится на его голову, и злодейство его упадет на его теме. 18. Исповемся Господеви по правде его, и пою имени Господа Вышнего. 18. Славлю Господа по правде его, и пою имени Господа Всевышнего.